Уже давно мне хочется понять, чем так поэтов привлекает осень, чем их она смогла очаровать. Увы, великих мы уже не спросим, похожее мы видим каждый год. Тепло уходит, наступает сырость, и так занудно долго дождь идет. И что здесь чудного, скажи на милость? Весна и лето, осень и зима, и нового не дарит нам природа, и расписание она составила сама. В нем осень — это только время года. Картину рыжую заменит темный цвет. Погожих дней у осени немного, одно и то же наблюдаем столько лет. И хмурая ведет к зиме дорога. Поэтому осень бы в течение года им в удовольствие грустить, а жаль. Поэты очень любят непогоду, им просто больше нравится печаль.